вот здесь вот. Димон приходит с фонариком, говорит, да что ты там считаешь коричневый на коричневый? А, как красиво. Я реально свечу этим фонарем, он вроде яркий. Я вроде даже постоял в темноте, знаешь, как, чтобы типа в темноте лучше видеть, блядь. И один хуй, ну, блядь, ну нихуя там, ну, просто в таком состоянии, в котором я сейчас, блядь, ну, я не